Вітаю сьогодні в нашій студії в гостях творча родина Антонових Максим та Поліна. Ми з ними вже зустрічалися в наших програмах, говорили про початок їхньої творчості, їхнього творчого життя ще до того періоду, коли вони навіть познайомилися. І от, якщо не впізнали, Максим колись був учасником гурту П'ятки, нашого п'ятихацького гурту. Для того, щоб ви пригадали, що це за гурт, пропонуємо переглянути наш. Відео із архіву, який ми відшукали за цей час, адже так минулого разу поговорили, так там пригадали. А от після цієї програми захотілося ще більш поцікавитися вашими концертами, такими більш ранніми, і от знайшли цікавий сюжет, і пропонуємо зараз і нашим глядачам і вам також його пригадати. Thank yeah. Так как про у вашего творчого жизни Ми мы поговорили в прошлой встрече, в прошлой нашей программе, то сейчас хотелось бы узнать, а чем вы занимаетесь на современном этапе вашего творчого жизни? В данный момент мы занимаемся сочинительством и накоплением материала и с записью песен. Ну и, как говорится, наращиваем потенциал для того, чтобы при первой возможности где-нибудь его реализовать. То есть, свого своего времени на каком-нибудь концерте, да? Да, да, именно так. Полина, а твои дела как? Ну, я работаю в музыкальной школе. В основном, все, все свободное время помогаю вот, мужу с записью, с новыми идеями. Придумываю, помогаю всячески, разные... Аранжировки. Аранжировки, да. Подпівки і подпівки пробую подпівки вокал раньше е, только була фортепіано, і ми рішили и вокал і підпівки зробити. И доволі неплохо виходить, от, можна навіть і Полина, А загалом твоє творче життя, яке пов'язане із фортепіаною музикою, як воно зараз складається? Вот 1 марта был у нас конкурс в Днепропетровске, всеукраинский. Я решила поучаствовать для себя, мне было интересно. И там сыграла два произведения, Рахманинова и Шопена. Заняла третье место, ну, довольно успешно, очень понравилось. Ну и загалом, какая была атмосфера на этом конкурсе? Было очень много преподавателей из разных областей. Интересно, все играли очень красивые сложные произведения на довольно высоком уровне техническом. В общем, да. Сподобалось. Такой, да, очень понравилось для, для меня это было такое, такие новые впечатления, вот, новые эмоции, как экзамен. Интересно. Так. Максим, а какие мотивы сейчас переважают у вашей творчести, у вашей спільній творчести? Какие темы? Ну, у нас всегда, в принципе, темы были одного направления, как говорится, описание событий вокруг себя. То, что, как любой художник, он, ну, допустим, описывает то, что он видит, как он чувствует мир, окружающий себя ну хотя вот последние полгода, допустим, больше внимания, больше как говорится акцентов на события происходящие в нашей стране на Востоке, задумаемся об этом, но пока ну в общем неспокойно вот это все, то есть преобладают такие настроения, скажем так, вот какого-то такого вот, скажем так, беспокойства, непонятного чего-то вот такого вот ну так Образно, навіть, могу так описати. Так. А загалом, як от останні події нашої країни, як впливають на вас, на вашу творчість? Ну, як впливають. Они... Ну, от є якесь бажання, наприклад, реалізувати ці події у яких-небудь своїх піснях, спрямованих на патриотичный мотив, або на мотив, загалом цієї и військової атмосфери, от яка між самими хлопцями там, от відбувається. Ну вот да, вот как раз к этому уж я и веду. Настроения вот преобладают больше вот даже вот хочется высказать, выразить вот это атмосферу, вот это настроение именно боевого, военного, скажем так характера. Ну Тут загвоздка в том, что, чтобы передать это, это все достоверно и по-настоящему, ну, ну, надо было бы вообще, по идее, поучаствовать в этом всем. Вот тогда бы я, может быть, максимально бы передал бы. Но так как я там не был, ну и, как говорится, ну, то я не могу со стопроцентной, как бы, отдачей об этом всем рассказывать. Ну и какие все творы вашей песни? Наприклад, спрямовані на те, щоб підтримати бойовий дух, підтримати цих хлопців, не просто передати те, що там відбувається, а от саме на підтримку, на моральну підтримку, що от е, колись це все-таки закінчиться, і вдома чекають і дружини, і матері, і сестри, і близькі-близькі люди. Да, так, є такі пісні, кстати. Хоча написані були ще добиті. Вот ну, як там, ну, як обычно, дуже часто бувають у Авторов, исполнителей, песни, написанные в далеком прошлом, они становятся актуальными при каких-то событиях, которые разворачиваются в данный момент. Вот и у нас тоже есть несколько песен про войну, которые были написаны ну, несколько лет назад, допустим, еще до этих всех событий. Но тем не менее, вот они как ну, я не назву их пророческими, потому что ну, как бы, это уж очень сильно будет громко сказано. Но ну, война, она будет какая война. и то была Великая была война в Афганистане, она накладывает певный отбиток на население, на людей. И, есть, когда спілкуєшся с такими людьми, а все же таки, и переживаешь сам за этих людей, за те переживания, которые они передают тебе. Да, несомненно так. Вот я люблю вообще участвовать в различных мероприятиях, которые проходят в поддержку или там, допустим, в день памяти какого-то события, там, войны, даже там, он афганские это события, там, Великое Отечественное. Ну, допустим, потому что тема войны, она, ну, очень, скажем так, щепетильная. Во время войны люди становятся настоящими, чистыми, настоящими. Вот какие они есть, такие вот, они вот, все, неприкрытая правда именно это и привлекает и я с большой радостью бы допустим бы если была такая возможность то поехать бы даже и сыграть бы где-нибудь там вот, скажем так для ребят которые щепетрим ну несомненно так. Да. Але це так більш серйозно. Я також пам'ятаю, у нас навіть збереглися в архіві відеоматеріали, коли я приймав участь у конкурсі афганської пісні у фестивалі в цьому. Але також ми знаємо, що як і у кожної творчої людини, є пісні серйозні, а є пісні такі більш розважального, веселого характеру. Адже, якщо зациклюватися лише на чомусь серйозному, то воно. Постійно так пригнічує, можна сказати. Постійно на одній темі навіть набридає. І тому для того, щоб якось себе розважити, я так розумію, і ви також придумайте цікаві пісні. Так, да, у нас є ряд пісень, шуточного характеру, направленості такої. От. Є там пісня, допустимо, та ж, як візитна карточка, можна сказати, нашої групи, це була в своєму пісня Фізика. Есть очень интересная песня про лампочку и жуков. Мы снижаем скорость перед поворотом физика. Яблоко упало на голову Ньютону физика. Лопнула сосулька, вылетела пуля физика. Вот он я, и нет меня, физика. Щелкнул выключатель, загорелся свет, физика. Потемнело с вечера, рассвело с утра, физика. Палец нажал кнопку, понеслись ракеты, физика. Мне теперь Америки разнесло на щепки физика. Мне надоел материальный мир. Мне надоел этот физический мир. Мне надоел этот тупой загнивший мир. Мне надоел материальный мир. Запотели стекла на моих очках физика. Снова магнитола заживала пленку физика. Стукнули колеса, унося вагоны физика. Телек не работает, нету дома света физика.

мне надоел этот физический мир, Мне надоел этот тупой загнивший мир, Мне надоел материальный мир. Я так люблю материальный мир, Я так люблю этот физический мир, Я так люблю этот тупой загнивший мир, Я так люблю материальный мир. Кому приходят такие идеи? Это Полина выгадывает такие песни, или ты? Нет, эти песни были написаны еще... еще... Новости, да? А сейчас? Вот есть у вас такие песни? Нет, а сейчас, ну, как-то, ну, у нас пока вот такой период сейчас, вот, когда мы, в основном мы или перезаписываем, как бы, да, делаем более качественный звук из тех песен, которые, ну, много внимания уделяем оформлению старых, старого материала. А песни, которые пишутся сейчас в данный момент, то они как ну другого немного настроения. У нас все песни придумывает Максим, все слова и эти слова необычны тем, что вот в каждой фразе это как пословица, есть смысл жизни, это ну, не просто написать стих, вот как-то это все привязано к какому-то событию из жизни. А с вашей донечкойю вы ее, вот да, то говорю, до такого до творчего жития. Может, она вам пидтанцевает, там, будет играть, пидспевает. обязательно, такая? обязательно она у нас участвует во всем, что мы делаем. Вот записывая музыку, вот у нас песня есть "Привет" называется. Она ее полностью выучила уже поет. Ну, а как же? Ребенок все впитывает, как губка. Потом у нас много развивающих мультфильмов есть, там называется «Сальфеджо». Она выучивает уже все нотки, поет там самые начальные, первые песенки. В общем, довольно активно она познает и музыкальный мир вместе с нами. То есть в родине и дит дитина також будет творчою. Ну, а зараз хотілося б попросити Максима зіграти нашим глядачам якусь таку веселу розважальну пісеньку, а на більш серйозних таких. Я думаю, ми зупинимося пізніше, тому що їх потрібно якось і підібрати під тематику, таку на військовій тематиці. Зупинимося в нашій наступній програмі. А сьогодні, так завершуючи нашу невеличку зустріч, завершимо її такою якось веселою, цікавою піснею. Да, Всього доброго, влибайтесь більше, радуйтесь житті, цініть те, що у вас є. Миру вам всем и всего найкращого. У старой желтой лампочки история одна. Под вечер просыпается, ложится спать с утра. Горит, пока не кончится терпение вольфрам. Или пройдет по улице с рогаткой мальчуган Горит, горит, не гаснет ни в бурю, ни туман И разливает счастье и дарит его нам А мы с тобой прохожие, усталые слегка По цветам старой лампочки снуем туда-сюда Слетаются на лампочку сатые жуки. Им холодно, им голодно, им хочется любви, и пофиг им, и смерти, боль они летят вперед. Нет жизни больше радости, чем тот последний взлет. Мораль этой истории, по-моему, одна. Живи, пока живется, пока горит свеча. Тащи свой крест достойно, соплей не терпит Бог. Неважно, кто ты, лампочка или глупый мотылек.